Обязательно встретимся, слышишь меня? Прости, там, куда я ухожу, весна. Я знаю, ты сможешь меня найти, не оставайся одна. Мы обязательно встретимся, слышишь меня? Прости, там, куда я ухожу, весна. Я знаю, ты сможешь меня найти, не оставайся одна. Мы обязательно встретимся, слышишь меня? Прости, там, куда я ухожу, весна. Я знаю, ты сможешь меня найти. Не оставайся одна. Они плывут издалека несмело, покачиваясь на ветрах полынных. И то, что справа, это я, и каравелла моя меняет формы очертаний дымных. И нам веками некуда спешить, наш путь обременен безвольностью свободы. Мы можем только плыть и плыть и плыть, кружась вокруг земли, бессмертным хороводом. Мы провожаем дни, облив одежды кровью, багряной свастики небес, встречая их, прижавшись к изголовью, на нитке распуская золотой парчи обрез. Мы души тех, кого хоронят рядом, от безнадежно мертвых в 40 шагах, насквозь пронизанных манной звездопадов. Мы отражаемся в бесчисленных глазах. Мы живые, легкие и нежные, плещемся в патоке ослепительно-бирюзовой, пропадаем в края безбрежные, становимся чем-то новым. И тянутся усталой вереницей, меняя небо нескончаемый узор, огромные беспомощные птицы дорогу к дому ищут до сих пор. Скажите ей, что я ушел, и что не смог ее дождаться. Лишь октября зажжу костер, чтоб хоть как-то попрощаться. Скажите ей, что новый день усталым вздохом порвется, и невозможно грусти всей над одиночеством прольется. Скажите ей, что я вернусь, скажите ей, что я останусь, усталым солнцем разобьюсь, а сердце трепетную малость. Скажите ей, что я люблю, и что в разлуке умираю, и на руках ее одну закатным далем поднимаю. Скажите ей, что я вернусь, скажите ей, что я останусь, усталым солнцем разобьюсь, а сердце трепетную малость. Тысячелетняя тоска, морщин ржавеющие складки, дымится глубиной виска клубничный соус ярко-сладкий, и в совершенстве тишины я остываю бледной ленью, и мертвой плоти волны несет кровавое течение. Я ослепительно богат, качаясь на волнах рубина, в глазах тускнеющий агат, в лобной кости тает льдина. Мы слышим запах травы, мы пьем облака, наши души цветы, наша память река. Нас невозможно узнать, носим лица людей, для того, чтобы ждать 100 000 дней. Кто ты? Кто ты? Сколько в тебе тишины? Светлой печали соты, медом наполни души. В сердце умолкнет шепот брошенных кровью фраз. Кто ты? Кто ты? Ты один из нас? Вдыхаем горе, наши мечты петли. Мы только лишь пена моря, деревья гнилые ветви. Мы сделали кровь водой, а внутри небеса. Потекла слезой истина. Кто ты? Кто ты? Сколько в тебе тишины, светлой печали соты, медом наполнит души. В
сердце мокнет шепот брошенных кровью фраз. Кто ты? Кто ты? Тонкие руки, легкие крылья, каждое слово пыльцой от губ. Утопится нежность в изобилие звуков волшебных труб. Голые кости, души сияние, платины сердца дрожат глаза. Мы сократили все расстояния, мы заглянули за. Тонкие руки, легкие крылья, каждое слово пыльцой от губ. Топится нежность в изобилии звуков волшебных труб. Голые кости, души сияние, платины сердца дрожат глаза. Мы сократили все расстояния, мы заглянули за. Пылает воздух, неба мало, плачут пальцы, калечат кожу. Я видел, как ты сверкала, все вокруг тоже. Все на все, обмен смертями. И еще погасших звезд ладонь. Кидаем под ногами, сохранив огонь. Бледные лица, лунные камни, раненым утром встречают старость. И бьется в окна, ломая ставни, слепого солнца ярость. Все на все, обмен смертями. И еще погасших звезд ладонь. Кидаем под ногами, сохранив огонь. Баладин устало ждал ее шагов. Победный льдин ее расширенных зрачков. Смотрела вверх, лицо сверкающее в луне. Слышал смех и умирал на самом дне. Она давно спала, и теплился ее свет. Таяла луна и бледный дымный свет. Искра света, фейерверк вспыхнул где-то, померк. Горел ярким огнем дотла. Пел кто-то сказать «звезда». Кто-то сказать звезда. Снова новый начинается день. Снова утро прожектором бьет из окна, и молчит, телефон отключен. Снова солнца на небе нет. Снова бой, кажется, сам за себя. И мне кажется, солнце не больше, чем сон на экране окна. Сказка с несчастливым концом. Странная сказка. И стучит пулеметом дождь, и по лицам осень идет, и стена из кирпичей блоков крепка, а деревья заболели чумой, заболели еще весной. И слетят с ладони листья, махавшие нам свысока, там за окном сказка с несчастливым концом, странная сказка. А потом придет она, собирайся, скажет, пошли. Вода из земли тело, но тело не добело чуть-чуть.
но телу не додали любви. Мы с тобою две капли разные, одной воды, слезы облака. Разобьемся о землю стразами, разлетимся вокруг да около. Бесконечное вниз стремление, награжденное солнце взглядом, принесет траве упоение, нас с тобою положит рядом. Может быть, попадем на лица, щека раздрогнет руками. Нас не станет с тобой сестрица. Пахнет кожа воды следами, или, может, стекла оконные, сердцем осени постучимся, разбудит нам печали сонные, тихим стоном души стучится. И нас с тобою не отыскать, все, что мы есть, вода, лишь остается ждать серебро дождя. Не потеряй меня, я в тебе или держусь. В сумерках ноября выдохом теплым рвусь, голосом ломких слов покину твою гортань, буквою А через ров за бездыхание грань. Не потеряй меня в кровопотеках дней, перьями снегиря в кошачьей тоске когтей, с хлипом забытых звезд, не получивших имен, где-то среди берез красный горит клен. Прощала все, любовь немая, обречена лишь ждать слепая преданность, скулила месяцами, так мало с нее был, рубцами оставлял на сердце ее время. Ведь знал же, скорая потеря. Но ничего не делал, просто жил и думал, что по-настоящему любил. Я никогда не умру, я буду вечно жить. Имя твое назову и не смогу позабыть. И друг без друга плохо, мало, тоской грудь дышать устала. Деля на всхлип и вечность ночи, воспоминания рвутся в клочья. Так далеко и где-то рядом, на расстоянии небес взгляда, нашла наш новый дом и ждешь. Я слышу, ты меня зовешь. Усталость ветра печалью стонет, крик мой, горло крови, слышишь? О тебе плачу, слезами сохну, иначе не могу. Тишина душит, как же так, отпустил. Душу жрут ангелы, утоляют голод. Один остался холод. Чтобы еще раз подняться и чтобы опять проиться, только бы не остаться, вечный дом искрениться, и нас с тобой не отыскать, все, что мы есть, вода, лишь остается ждать серебра дождя.